Друзья, всем привет с вами сергей вот хочу вам показать в каком состоянии наш виноградник уже дорастает до вот так и виноградник уже восстановился ну есть yes. Еще много всяких проблем. Рукава заменять надо, я вам покажу сейчас. Это у меня морозобой. Видите, что вырос проходит на бактериальный рак. Это просто за все рукава, все рукава надо будет удалять. Самое ниже, которые сильно побиты. Морозы боями Вот сейчас вам еще покажу Это у меня сорт Сорт Прэмбо Тоже убитый морозы боями Вот видно, да? Вот все Все, все, все вот все побито. Вот все дворца. Буду все рукава на осень вделять, Так у меня есть молодые рукава. И все оставлю на плодоношение. Все такие дела, друзья. Все год просто самые-самые страшнейшие. Вот такие дела. Еще по гронам. Що вставлять, все не вставлять. Вы сами бачите. Ви бачите, что? У людей краще, а У меня такой пьеса. Урожаю, однозначно, не буду урожаю. Может, на каких сортах оставлю. Так как, например, оставлю на кишміш и Питер. Він однозначно не зря. Такие грудочки показываю вам. Тут тоже такие маленькие. что-то что не будет попробовать и покуштовать в этом году. В этом страшном сезоне. Так и здесь у меня есть надежда ранее. Такие родочки уже. я надеюсь, может она успеет вызвать. Не будем смотреть, то да, так как. Как будет дальше в виноградник, будем доглядать, подвязывать, так и чеканить. Еще проволок проволоку перерезать, потребно уже чеканить. Буду приступать на днях чеканить по поводу болезни в лягатке, я вам покажу, что остановился. Я вам сейчас покажу. Вот видно, что мельдью приостановился. Черные пятна, посередине было белые, а вокруг черные. Это же больше нет. Завтра или послезавтра буду управлять вторую подкормку. Ауди, вот мильди, ауди. видимо. Вот Потому что у нас постоянно сейчас сухо, а потом жара, а потом дождь, и все капец, полный капец. Сейчас я вам покажу еще один кустик у меня есть. Байконур. Вот, мы два кустика Байконура. Вот такой красавчик, восстановился. Ой, грудочки трошки есть. Такие грудочки. Вот. Ну, надеемся, можно не спеет Для меня байконюр это самый вкусный виноград. Он поздний, он висит долго. И он очень классный. Он хрущащий, не трескается. Дождь идут, а он вообще не трескается. Вот такие, друзья, дела. Все, что прости, хотели показать, какой у меня наградник. Пища заморозки. Я вам показываю. Вы сами видите. Все, такие дела. Новости хороших нет, все плохое, плохое. А вот это хотела вам показать, перед вами сорт. Зоренка. Тоже самый очень вкусный был виноград. Еще вот, вот такие грудочки. Вот. Так что, друзья, здесь уже ничего не оставим. Здесь будем все удалять. Удалять я буду позже, я не хочу зараз удалять. Потому что, если мы удалим полностью груди, то наши побеги, которые вы видите, да? Вот, палочки, друзья, нормальные, хорошие. А если я удалю все груди, то эти побеги будут жарвать потому что они сейчас уже такие нормальненькие а если еще удалить их набрать питание больше которое сейчас идет питание и на ягоду и на грудь да. поэтому буду жировать я не спешу удалять вроде пока так и будет а далее будем бачити как будет дальше вести себе виноградник кусики и будем и дальше постергать. Все такие друзья, коротенькое видео. Я бы хотел сейчас что и больше показать, но нема машу интересно показывать, поэтому я не снимаю. Очень а вот хотел вам показать, у меня новая форма перед вами в В этом году второй год. Побыли за морозком, я думала, что она не восстановится. слава Богу, моя сказка пошла вперед. Вот такая красавица. я очень довольна. Это у меня аватар. Ты привязанный, растает до высоты. Вот. Все посадили, какие сорта новые посадили. дипровский сувенир посадил. Вот он маленький такой, да? Дипровский сувенир. А, посадил. Вот токанчик Это Владимира Майера. Моего еще и друга. Мои сусеренки были как-то пропали от торфа неправильно подмешала земля, все мои саженцы пропали. Некоторые я спас. Ну, так, потихоньку развивается саженцы. Ну, будем доглядать. Чтобы хорошо саженцы развивались, Обязательно разрыхливать земли, чтобы кислороды больше поступали к корням. И вот такие другие дела. Так что, если вам понравилось видео, то поставьте лайк. И, конечно же, подпишитесь на канал, поддержите меня, чтобы еще как-то добить до 1000 подписчиков. Не хочется, а никто меня не хочет поддержать. А вам всем, мир на небо, будет Украина, берегите себе. Всем пока.